сегодня мы с вами увидели, услышали ежегодное послание главы Чувашской Республики Государственного Совета, где определялись приоритеты. Если смотреть по тем вопросам, которые были до сегодняшнего дня решены, 206 фельдшерско-акушерских пунктов, мы помним, да, с 2013 года они обновлены, и глава сегодня поставил задачу, что эта программа будет продолжаться, дальше будет модернизироваться, ну и, конечно, здесь модернизация будет еще идти также в рамках поручения президента страны по модернизации первичного звена здравоохранения, то есть привлечением федеральных средств. И мы с вами знаем, в рамках национального проекта уже в Чувашской Республике поступил 21 передвижной фельдшерско-акушерский пункт. Историческое событие – это строительство поликлиники в центральной части города за последние 30 лет. Ну и, конечно, здесь мне хочется сказать, что 40 тысяч населения города Чебоксары будут получать качественную доступную медицинскую помощь. Детский инфекционный стационар, приоритеты расставлены. В этом году введем в эксплуатацию в рамках празднования столетия автономии Чувашской Республики. Ну и те проблемные вопросы, которые у нас есть, это кадровое обеспечение. Да, в течение 5 лет мы уверенно обеспечим отрасль здравоохранения квалифицированными кадрами. Наряду с тем, что выделяются дополнительные средства на капитальный ремонт наших лечебных учреждений, мне кажется, очень важно смотреть на перспективу. И в этом году мы завершим проектирование нового лечебного корпуса при детской республиканской больнице и приступим к проектированию отдельно стоящего здания при республиканской клинической больнице. Это будет отдельное здание для первичного сосудистого центра, поскольку, мне кажется, вот такая квалифицированная медицинская помощь получит дальнейшее развитие. Ну и, конечно же, важным моментом будет являться решение вопросов первичного звена. Это и бережливые поликлиники, и кадровое обеспечение. Я уже сказал, что для ряда наших муниципальных образований нехватка медицинских сестер даже является большей проблемой, чем нехватка врачей. Поэтому целевой прием в Чебоксарский медицинский колледж будет также приоритетен в этом году. Сегодня в послании Михаил Васильевич отметил, что детские технопарки «Кванториум» – это инвестиции в будущее. Мне очень приятно, что мы в этой программе тоже участвуем. На базе Новочебоксарского химико-механического техникума в ноябре открыл свои двери детский технопарк «Кванториум». И в ближайшее время на его базе появится еще 3 мобильных технопарка «Кванториум». Нацпроект образования – это не только успех каждого ребенка, это еще программа «Молодые профессионалы». И очень здорово, что у нас появилась возможность открыть 10 замечательных мастерских. Новочебоксарский химико-механический техникум оказался 15 средними специальными учебными заведениями, которые из 700 заявок выиграли по 2 лотам. Также в этом направлении в 2021 году на базе техникума будет реализован Центр опережающей профессиональной подготовки. Я очень рада поддержке как федеральных вложений, так и поддержки от республики. И на это развитие будет выделено очень большие средства. Очень важно, что создаются новые структуры. Примеры были приведены. Это Центр выявления и поддержки одаренных детей. Это кванториумы, точки роста. А если уж говорить о примере Чувашского государственного университета, то это дом научной коллаборации, где ребята осваивают самые-самые разные технологии, в том числе и учатся по урокам технологии. Вот я думаю, что именно вектор развития в пользу этих структур в рамках нацпроектов, он принесет очень хороший весомый результат в профилизации школьников, ориентируя на местные вузы и закрытие кадровых потребностей предприятий, которые сегодня, в общем-то, присутствуют. В рамках проекта образования и в рамках проектов, связанных с цифровизацией школы, в школах появились действительно очень важные центры, которые называются «Точка роста». В нашей школе, в Урнарской школе номер 2, также есть такой центр «Точка роста», который функционирует с 2019 года. И есть уже определенные положительные результаты. Действительно, детям интересно заниматься в подобного рода центрах. Занятия в таких центрах способствуют развитию их
гуманитарного образования, их талантов, способностей. И детям это действительно очень интересно. Появляется и новое оборудование, и новые компьютеры, притом самые современные, смарт-доски, различные интересные наборы, которые дети могут использовать и учителя могут применять в своей работе с детьми. Возможно, разница между городскими и сельскими детьми раньше была больше. Сейчас эта разница стирается, и сельские дети получают такие же возможности, как и городские. То есть такого рода центры, как «Точка роста», IT-клубы, они позволяют детям из сельской местности, таким простым ребяткам, которыми работаю и я, получать качественное образование, развивать свои способности, таланты и конкурировать с детьми, которые живут и получают образование в городе, в таких крупных городах, и как Чебоксары, и Казань, Москва, Питер. Ну и, следовательно, уже окончив школу, имеют больше, скажем так, возможностей поступать в ведущие вузы нашей страны и не только. Что не может не радовать, потому что я работаю с сельскими детьми, и, конечно же, очень хочу, чтобы наша сельская молодежь, наши сельские ребята имели равные условия, а они уже, можно сказать, имеют эти самые равные условия, если мы говорим о ребятах из города. В 2019 году мы начали проект по производительству труда с федеральным центром компетенций. Нам есть чем гордиться. Мы взяли для улучшения производительности труда наше серийное производство. И в настоящий момент мы добились эффекта ориентировочно на 30%. По некоторым участкам у нас идет рост производительности труда. Не по всем, но по некоторым направлениям мы добились такого эффекта. Инфраструктуру для раздельного сбора, конечно же, нужно создавать. Также нужно в последующем собранные вторичные ресурсы, конечно, перерабатывать на территории. Хотелось бы, чтобы это происходило в нашей Чувашской Республике. И вот для этого будет проводиться, я думаю, очень серьезная работа. Сейчас планируется уже создание экотехнопарка на территории Чувашской Республики. Предварительная работа в этом направлении ведется. Создана ассоциация переработчиков сырья и вторичного сырья. То есть есть предприниматели, которые готовы этим заниматься. И, конечно же, необходима и поддержка со стороны государства. Ну и нужно говорить о том, что это все-таки комплексная система. Одной инфраструктуры созданной мало. Нужно работать и с экологической культурой населения. Нужна очень серьезная, массированная разъяснительная работа, чтобы люди знали, как, что, где принимается, и чтобы это было действительно удобно и не составляло каких-то хлопот и ненужных трудностей. К столетию образования Чувашской автономии у нас, конечно, запланировано достаточное количество интересных мероприятий. Один из проектов мы уже начали реализовывать. Например, выставка «Этап за этапом Чувашии в 20-21, начале 21 века». Эта выставка у нас уже пошла по республике. Вот в день открытия марафона столетия как раз мы эту выставку представили. Дальше она поедет по районам, по городам республики и расскажет о том, каким образом развивалась республика в течение этих 100 лет. Кроме этого, у нас запланирован большой музейный фестиваль с приглашением музейщиков как Приволжского федерального округа, так и всей страны. Это будет такой большой фестиваль. Ну и, конечно же, большая выставка, которая будет рассказывать уже в музее в самом о том, каким образом развивалась республика в течение 100 лет. И люди, 100 выдающихся людей будут представлены на этой выставке. Вот. Эта выставка тоже имеет свой передвижной вариант и будет отправлена как по республике, так и по соседним регионам, где проживают представители чувашского народа. Их мы знаем достаточно много. И, конечно же, мы уже начали работать по чествованию 75-летия Победы. Мы готовим большую выставку под названием «Пришел солдат с войны», вот, где расскажем о судьбах участников Великой Отечественной войны, представителей нашей республики. И, конечно же, будет большой месячник именно в накануне 9 мая. Но основную задачу, которую ставит перед нами руководитель нашей республики, это, конечно же, честно рассказать о событиях Великой Отечественной войны, о событиях
о том, каким образом, какими усилиями досталась нам Великая Победа. И в этом отношении большая роль, конечно же, Музея воинской славы. Мы будем очень рады, если все школьники и студенты посетят, ну и взрослые люди тоже придут к нам в музей, поскольку экспозиция построена так, что она рассказывает и о том, что происходило на всесоюзном уровне во время войны, ну и о том, каким образом Чувашская республика принимала участие и какие представители нашей республики проявили себя героями в Великой Отечественной войне. С послания главы республики видно, что массовый спорт идет вперед. В 2018 году массовым спортом среди населения занималось 44,8%. В 2019 году 45,5%. Ведь мы видим все, что условия улучшились, что у нас замечательная в городе набережная, что физкультурно-оздоровительные комплексы реконструированы, что футбольные поля, модернизированы спортивные объекты. Это действительно не утаить, это есть. И дети занимаются регулярно, занимаются, оздоравливаются в любых массовых видах спорта, которые действительно их увлекают. Вот это главное, чтобы наше молодое поколение, оно оздоравливалось не из-под палки, а чтобы они сами шли и хотели заниматься. Вот это задача государства. Также хотелось бы сказать о том, что спорт «Норма жизни», федеральный проект, он действительно набирает обороты. Если брать старшее поколение, федеральный проект у нас «Фитнес-Стар», система наставничества. Обучив пенсионеров, они уходят, значит, в свои коллективы, да, во дворы, спортивные объекты и начинают заниматься вместе.